Всем привет, меня зовут Василий Шевелилкин, актер театра и кино, педагог в театральной студии «Этюд», арт-пространство «Камин», где мы сегодня находимся. И у нас сегодня Сава Соколов. Привет! Добрый день, всем привет! Сава наш ученик и выпускник, но так случилось, что через какое-то время он вернулся к нам в студию, но об этом чуть позже. Мы спросим, зачем он вернулся, почему он вернулся. А сейчас, Сав, хочу спросить первое. Почему ты пошел в театральную студию и когда это было? Это было, наверное, в классе во втором. Изначально я пошел, потому что туда ходил мой одноклассник, и он как-то меня позвал. Я туда пришел, мне очень понравилось, и я продолжил. Так, а одноклассник? Ушел. Вот так вот завел, значит, и сам вышел, и ты остался на сколько лет? До 8 класса. До 8 класса, а почему потом ушел? Потом поставил выбор перед собой, идти дальше в спорт или остаться. Я поменял школу, ушел в спортивное училище и продолжил в спорте. Угу. Какой спорт? Велосипедный. Велосипедный. Сколько ты в нем был? Около 6 лет, наверное. А что больше, театралка или спорт? И то осталось сердце. Да, не, а больше-то что было? Больше? Не, в смысле, по времени, где ты? По времени, наверное, все-таки театралка побольше была, может, на год, на два. На год, на два. Хорошо. Скажи, пожалуйста, а почему выбор пал на велосипедный спорт? Изначально была какая-то история, что я сидел за компьютером, посмотрел какой-то мультик, что-то про велосипед, там они ездят. Угу. Мне понравилось, я такой, классно. Что-то нашел в интернете, забил секцию, и там тоже понеслось. Угу. А что сложнее в театральной студии обучение, либо заниматься профессиональным спортом? Ну, конечно, физические нагрузки в спорте тяжелее, Угу. а в театралке устаешь морально. Почему? Что у тебя здесь? Ну, ты как бы эмоционально работаешь, отдаешь себя, а там только физически. Понятно. А театральная студия помогает в спорте или нет? Или наоборот, может, спорт помогает в театральной студии? Ну, театральная студия, наверное, во всем помогает, в спорте тоже. И спорт тоже какую-то выносливость, умение терпеть тоже. Хорошо, давай 3 пункта. Театральная студия. Что в театральной студии можно взять для жизни, для спорта? Для жизни, наверное, какую-то уверенность в себе, раскрепощенность и внимание. Угу. А в спорте, ну, вот умение терпеть, преодолевать себя, выносливость. Ты думаешь, в театре такого нет? Я думаю, тоже есть, но в меньшей В степени. меньшей степени, ну, скорее всего, по физике, да, конечно, мы так не трудимся. Скажи, пожалуйста, почему у тебя возник такой выбор? Либо спорт, либо театральной студии. В 8 классе, получается, ты сделал выбор в сторону спорта. Во-первых, какие у тебя достижения? Ну, я чемпион России, призер чемпионатов России. С чемпионом я сижу. Угу. Хорошо, ладно. И почему все-таки ты потом где-то в 8 классе сделал выбор больше на спорт? Потому что больше времени надо уделять? Ну да, хотелось прогрессировать. То есть было 3 раза в неделю, потом 4 раза в неделю тренировки, потом 5. Потом я через 2 года после этого уже перешел в спортивное училище, там были 2 тренировки в день. Вот, то есть постоянно. Ну, наверное, у тебя еще какие-нибудь сборы были. Ну да, то есть я уезжал на месяц, на полтора, летом тоже постоянно уезжал. Хорошо, то есть получается следующее. Есть театральная студия, это все-таки как доп. Образование у тебя было, да? А с спорта это уже профессиональное, и, соответственно, ты больше пошел в профессию спортивную. Ну да, я планировал изначально, что будет так, получилось немного по-другому. Хорошо. А театральная студия дает возможности, помимо творчества, какие еще вещи? Там, я не знаю, завести друзей, ну, понятно, там раскрепощение, умение говорить. Кстати, а ты эти ораторские-то делал, как-то чтецкие работы? Нет, я не участвовал ни в каких конкурсах, ничего не читал, ничего не учил.
А на фестиваль ты ездил? На фестивале ездил только вот со спектаклями вместе со всеми. Ну всем коллективом. Да, индивидуально не было. Я понял. Так, ну ладно, и прошло время, и что со спортом? Со спортом все, я закончил. А что так? Ну, по многим причинам. Это отсутствие перспективы, там, творческие разногласия с тренером, механические травмы. А какие у вас там творческие разногласия? Какое творчество может быть? Ну, то есть хотелось какого-то... Ну, ты уже вырастаешь, становишься там почти взрослым, 18 лет. Хочется какого-то диалога, взаимного уважения, что-то в этом. А у нас такого не было. Была какая-то старая советская система, где тренер – это царь и бог, а ты просто инструмент. Но в современном спорте так не работает. И хотелось уйти в современность, всегда хотелось расти, мировой уровень, а тебе говорили, какой мировой уровень? Ты сначала выиграл первенство в Москве, в России, а что тебе туда смотреть? Ну, Сав, ну это же тоже такой односторонний, это с твоей стороны, мы не можем послушать с другой стороны. Мы не можем послушать с другой стороны, но тысячи поколений до меня, 2004-го, 3-го года рождения, все было точно так же, как у меня. Они все вырастали и уходили, потому что не видели перспективы, не видели развития, гробили свое здоровье. Поэтому это не только мои слова, а общего большинства. Хорошо, тогда такой вопрос. А вот из этого большинства были какие-то единицы, которые пошли дальше? Ну, может быть, один там и какой-то там человек раз и... Ну, был один человек, который до сих пор гоняется, ему уже там 30 с чем-то лет, но он сын олимпийского чемпиона. И это дает тебе что-то. А вот прям таких обычных парней, они до 23, до 24 лет это полный максимум, никакого. Максимум, да. А потом спортивный институт, и, скорее всего, ну да, как бы ты заканчиваешь и все. Уходит в тренинг, да, чтобы... Либо в любительский спорт. А что такое любительский спорт? Ну, есть профессиональный спорт с федерацией, а есть любительский. А ты в каком был? Профессиональном. Ну, я и думаю, да. Ладно. И получается у тебя... Ну, это такая огромная тема, конечно, про спорт. И я знаю, что сейчас, если мы дальше пойдем, то ты еще больше будешь заводиться, потому что все-таки большая часть твоей жизни. Значит, спортом по каким-то разным причинам ты решил закончить. И вернулся к нам в театральную студию. Скажи, вот этот переход от вот закончил и пришел в театральную студию. Сколько у тебя был этот период? Период, наверное, где-то чуть больше полугода. То есть я приходил весной на весенний показ, посмотрел, мне тоже ностальгия пошла, вот. Потом летом я со спортом закончил, и вот сейчас где-то весной пришел. Почему чуть больше года что ты делал? Я отдыхал. Это так называется? Да, это так называется. То есть ты отдыхал или что-то еще? Ну, в общем, ничего. Просто отдыхал от всего. А почему именно опять в театральную? Я не знаю. Не в бизнес, не в экономику, что-то сферы какие-то деятельности. Ну, я подумал, я что-то умею делать плюс-минус хорошо. Лучше я буду это как бы совершенствовать, доводить до идеала, нежели буду... С нуля что-то еще? Да. Так, ну рассказывай. Ты вернулся в театральную студию «Этюд» и что ты тут делаешь? Я встретил других выпускников, присоединился к ним, и вместе с ними мы начали ставить пьесу. Они ее ставили до меня, и я вот сейчас тянулся. Какую? «Вдовы». Мурожика. Что? Я тебя подловил. Ты не знаешь автора пьесы? Нет, я пьесу так чуть-чуть читал. Это обычная ваша история, конечно. А вы читали пьесу? Нет. Ну, Сам, Мурожик, «Вдовы». Ну, ты прочитай от начала до конца. Историю. Я хорошо полностью прочитаю. Вот так вот. Так и работаем. О чем история-то? Хотел спросить, но если ты не читал, то... Ну, я плюс-минус знаю, что это театр абсурда. Так. Вот, и там непонятно, что за время, чуть-чуть понятно, что за место. Ну, и там разные сюжеты. Логично. Да. Хорошо, кого ты играешь? Я играю сейчас в пьесе «Это мужчина номер 2», его зовут Тристан, и планирую себя на роль официанта в будущем. Вот так вот. Вот так вот.
А сколько там, во-первых, персонажей, и, ну, в смысле, сколько человек, и сколько выпускников? Ты говоришь, что выпускники собрались Я и сейчас стали... буду считать. Давай. В пьесе 2 женщины, 2 мужчины и смерть, и еще официант. И? Все. И посчитать, давайте вы посчитаете. Я тоже посчитал, я вообще знал, ну, скажите. Сколько? Ну, ты серьезно? Я не буду сейчас считать. 6 человек. Мне подсказывают 6. Ну 4 и 4. Все, и 8. Плюс 4, 4, 8. И смерть. Уже 10. Ну ладно, не подтверждай теорию, что спортсмены только могут физически выполнять, но посчитать им это... Сложно. Да. Я сейчас просто на другой волне. На какой? На творческой. У тебя репетиция была? Да. Ты еще из нее не вышел, поэтому ты немножко еще там. Зависаю. Понятно. Когда вы планируете выпустить эту постановку? Планируем в начале мая, вроде как. Где-то так. В начале мая, что на майские праздники, когда все разъедутся, и вы покажете на Ну, я не знаю, это от творческого руководителя зависит, как он скажет. Это вот куда ты смотришь, не в камеру, а все в уголок. Он правильно, потому что мы же забираем паспорта у них, пока они не выпустятся, они не выйдут отсюда. Пока они здесь не прочитают пьесу, в которой играют, то все, дверь закрыта. Ну, серьезно. Ну, не на майские же, наверное, все-таки. Я не знаю. Попозже чуть-чуть. Ну, наверное, от вас зависит все-таки. Хорошо. Ты сказал, что это театр абсурда. Вопрос такой. О чем, как бы не история, да, не сам сюжет, а о чем вы хотите сказать зрителю? В общем, по спектаклю и твой персонаж. Что ты говоришь? Мой персонаж лично, он влюблен в смерть, он жаждет смерти. Это присутствует в жизни каждого мужчины в той или иной степени. Мой персонаж хочет сказать это. Он женат на очень властной женщине, которая его контролирует. Но при этом он хочет вот этой свободы окончательной и ищет смерть. Так. По пьесе в целом это, наверное, такие житейские ситуации, которые возведены в абсолют. Ух ты. Это все из жизни, только чуть-чуть в меньшей степени. Пригласишь зрителей? Дорогие зрители, приглашаю вас на премьеру. Не знаю, когда она будет, мы потом напишем. Вот. Все? Все, да, наверное. Ну, правильно, ясно. Да, кратко, сестра таланта, собственно. А мы знаем, что Слава талантливый человек. И выпустишь спектакль, сыграешь, может быть, и на фестивале по каким-то покатаетесь, а может быть, еще продолжать будете работать. И последний, наверное, вопрос, который хочу тебе задать. Планируешь ли ты связать свою жизнь с творчеством? Ну, душа к этому лежит, да. Я буду пробовать, скорее всего, буду стараться, а там уже как получится. А что именно? Поступать в театральный попробую, наверное, с вашей помощью. Вот так вот. Потом закончишь и Гамлета поставим. Да. Вы же помнишь это? Да, я помню. Нереализованное. Да, гештальт закроем. Да, хотя бы монолог. Ну что, серьезно, ты поешь театр? Да, я пойду. Сдам литературу и вперед. А что, больше нечем заняться? Ну, нет, как-то. Больше ничего не хочется. Ну, ясно. Ну что, желаю тебе тогда... А ты в этом году или на следующий? Когда ты планируешь? Ну, в этом, а там как это... Может, с первого раза получится, и тогда уже... Все. Ты в этом году это попробуешь, проверишь, посмотришь, как вообще это работает, а на следующий год уже это... А что пробовать? Давай сразу-то, господи, да и все. А мы будем гордиться. Потом будем уже брать интервью у студентов, какого-нибудь 5 лучших вузов. Класс. Спасибо, что зашел. Спасибо, что остался после репетиции и рассказал о том, что вы здесь делаете с выпускниками. И давай, так как ты помоложе меня будешь, ты лучше знаешь, как сказать вот по поводу этих колокольчиков, лайков. Так. Дорогие друзья, подписываемся, ставим лайки, колокольчик, смотрим до конца, чтобы
алгоритмы Ютуба, да? Все правильно говорю? Наверное. Алгоритмы Ютуба продвигали наши видео. Вот, очень на это надеемся. Спасибо, что досмотрели до конца. Мы будем вас радовать новыми выпусками, новыми посиделками у камина. Всем пока! Всем пока!